А вот сегодня осень. Уже чувствуется. И дождь пошел. И все больше желтых листьев стало появляться вот на этом дереве. Еще немного, и оно покроется полностью желтыми листьями. А потом они начнут опадать. Вон там появились желтые, даже красноватые листья. Здесь какие-то темно-красноватые, бордовые почти. Ну вот такой вот вид из окна. Сегодня воскресенье, 16 сентября. Дождливо. И очень-очень пасмурно.